Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Ми дорослі, мудрі та досвідчені люди, але ж хоч раз у житті кожен з нас потрапляє у несподівану та складну ситуацію. Коли виписувалась, багато людей на вулиці було, всіх зустрічали, ну а ми самі. Я до сих пор не можу забути цей момент. Тяжело було, тяжело морально. Вітаю вас! Життя ще простіше, ніж ми вважаємо. Але якою кров'ю інколи ці правильні рішення до нас приходять: самотність з одного боку та суспільна не схвала з іншого. Аня мусила в повній мірі працювати та не зволікати на свої емоції, щоб все гаразд було з малюком. Чи просто зважитися народити дитину, коли не склалися відносини з її батьком? За кілька хвилин історія Ані та що порадить їй наш психолог? То народження дитини по шлюбом завжди ставилися по-різному. Это очень плохо. Дело все в том, что, как она потом будет сама воспитывать. Нужна материальная помощь, нужна моральная поддержка, физическая помощь нужна. Ну, можно рожать, но для этого необходимы какие-то условия. Ну, со стороны родителей должна быть помощь. В противном случае это просто несчастный ребенок. Але еще однозначно опинитися в такій ситуации для жінки непросто. На счастье, сьогодні жінка, яка зважилася народити и виховати дитину без батька, не отримує вже того негативу, що раніше. Ну, женщина, я думаю, їй буде тяжело одна справитися з ребенком, Поэтому ей нужна будет поддержка, и, в принципе, я знаю, что родители могут помочь ей, но этого недостаточно. Поэтому по-любому должна быть какая-то поддержка. Если ситуация другой не получается, то в принципе, лучше хоть один родитель, чем когда ребенка в детдом отдают. Я считаю, что можно, даже нужно, пускай рожают, если мужиков нет, если они не могут содержать семью или уходят, ну что ж тут делать? Что ж девочкам остается делать? Им нужен ребенок прежде всего. Но в ответственности будущей мамы цены зменшує. Чи легко зважитися народити дитину, батько якої від своєї батьківської ролі відмовився, або відносини просто не склалися? Зараз мы узнаем, что из этого привода скажет наш психолог. Современное общество, динамично развивающееся, меняет формы существования семьи. Полная семья, неполная семья. Важно, что эти все стереотипы, или одинокий человек, ведущий образ жизни, такой, что он сам строит свою жизнь личную, один, в одиночестве. Это разные формы и модели существования человека в современном обществе. И, видимо, эти все модели имеют право на существование. Не зря сейчас существует понятие о э, официальном браке, о гражданском браке, о совместном проживании э, вне брака. То есть эти все формы имеют право на существование. Общество не является цензором этой формы отношений. Главное, что эти отношения невзирая на то, полноценно, то есть они могут быть полноценными невзирая на то, в какой форме они складываются. Поэтому структура отношений или структура семьи, мать и ребенок тоже может вполне быть полноценным, невзирая на то, что эта модель вроде не полной семьи. В этой неполной семье может вырасти вполне полноценный ребенок, вполне реализованный, и мать может быть реализована в такой семье. Не обязательно форма полноценной семьи полной семьи является ре реализацией полноценной жизни. Есть шанс реализовать этот, эту форму жизни как полноценную и счастливую, что самое важное. Это в руках женщины, в руках ее активности. И ребенок может быть в этой семье вполне счастлив. Зараз Анне 26, тогда было 23. Він и старший, уверенный та досвідчений. Людина, що знає, чего прагне та відповідає за своє життя. Принаймні так гадала Аня. Познакомились мы чисто случайно. Я даже ну, не готовилась к нашему знакомству. Я была постоянно занята работой. Начинала все очень красиво, то есть ухаживание, постоянно прогулки, то есть постоянно мне звонил, постоянно разговоры, бесконечные, разговоры по телефону, бессонные ночи. Были признания при Луне. То есть все очень классно. До того момента, пока он не узнал о том, что... Скоро на свет должен появиться маленькая человек. Известие о беременности было для него случайностью, для меня это была радость. Да? Он воспринял это все как штыки. Сразу же конкретный отказ, обосновав это тем, что он еще не готов обеспечивать семью, то есть какой-то семейной жизни. Ну, в данной ситуации решение о сохранении Життні малінгі маленького сокровища принимает женщина. І я прийняла рішення, що да, життя буде. Маючи сильну внутрішню позицію, Аня навіть не вагалася народжувати чи ні. Але чи легко сконцентруватись на вагітності? Ось-ось, втративши кохану людину і разом з тим надію на безтурботне майбутнє. Відтепер всі питання Аня має вирішувати сама. Ну, от наступив час ікс. Тяжело было, очень тяжело. Вспоминаю сейчас, конечно, мурашки по коже бегут, как было все. Но оно того стоило. Такое маленькое счастье, маленькое большое счастье. Мама с первой минуты меня поддержала. То есть первое, кто узнал о моей беременности, это ну, я, естественно. И узнала моя мама. Мама была все за, то есть она ребенка, то есть очень довольна была. То есть во всем она меня поддерживала, даже когда мне надо было по больницам ехать, ездить. Везде всегда мама со мной была. Во всем мама меня поддерживала. Первое время после родов, еще в роддоме, помогала мама. У меня было очень тяжелый род. Была мама со мной вместе в больнице. То есть все, четыре дня она со мной пробыла с утра и до ночи. Со мной и с Надюшкой. Я за это и очень благодарна. Без нее бы я не справилась. На моем опыте большинство людей, то есть, говорили, что да, Аня, ты молодец, то есть, ну, именно, хвалили, то есть, ты молодец, что ты решилась сама на такой шаг. И были люди, которые говорили, что как так можно, ну, это нельзя, это плохо, то есть, психика ребенка, то есть, такие вот были люди. Ну, мне кажется, что... Є сім'ї сім по сім'ї правильно, але у них не так все добре. І ну в даному випадку я думаю, що лучше мені було бути одно, ніж з ним за підтримки батьківської родини та друзів можна впоратися практично з усім, окрім мабуть, офіційних урочистостей, коли в порівнянні з традиційними сім'ями почуваєш себе трохи дивно. Саме момент був та була виписка з родому. Для кого-то это праздник? Много родных, ну, с цветами, видеокамеры снимают, там толпа машин, просто очень много. Для меня торжественная выписка это было тяжело морально. Выписывалась я, вот мы с ней вдвоем, мне мама встречала, это был еще добавок рабочий день, на мои уговоры врачей выписать меня до торжественной выписки или после. Ну, чтобы как-то избежать вот этой всей ситуации. Мне сказали, нет, только торжественная выписка. В этот день выписывали, по-моему, 17 человек. я, получается, выписывалась в начале. Было, ну, я еле, ну, даже не сдерживала слезы. Когда выписывалась, много людей на улице было, всех встречали. Ну, а мы сами. Я до сих пор не могу забыть этот момент. Тяжело, тяжело морально. И не знаю, как как себя, как как вести, да, То есть, в таких таких ситуациях, да? когда. ведь много таких, как я, очень много. Это сейчас очень распространено такая ситуация, как девочки сами рожают. Молодцы те, кто с детьми вместе, то есть любят их не бросают. Как быть, держаться, не опускать руки, И жить дальше. Подсознательно тянется, к мужчина на них обращает внимание, хочет, чтобы они на нее обращали внимание. Подсознательно ребенок ищет себя отца. Мне, конечно, на это все ну, смотреть ну, как-то ну, тяжеловато, то есть, ну, ну, вот с одной стороны, может быть, она и надет себе всегда такая ситуация приводит к снижению самооценки. Самооценка обобщается, и тогда человек рассуждает таким образом, что я недостойна, мне Несвойственно быть счастливой уже в этой жизни. И она себе закрывает дорогу, закрывает варианты. Она даже не смотрит на эти варианты жизни. Более того, она оценит свою актуальную жизнь как несчастную. И она мучается каждый день, живя.